Одержали победу. Как всегда, по-другому быть не может. Один человек выпрыгнул с окна, не хотя сдаваться. Video yang diabadikan oleh salah satu pejuang PMC Wagner di Soledar ramai beredar di media sosial Telegram pada Kamis 12 Januari 2023. Dalam rekaman tersebut memperlihatkan sejumlah prajurit Ukraina yang tewas tergeletak. Narasi unggahan menyebutkan para prajurit Ukraina yang terluka adalah mereka yang tidak mau menyerah kepada pasukan Rusia dan memilih jalan untuk melompat keluar dari gedung yang cukup tinggi. Konsekuensi yang harus diterimanya, tewas di tempat tanpa serangan dari pasukan lawan. Hingga video ini beredar, beragam komentar dituliskan warganet. Мы, так сказать, музыканты, одержали победу. Как всегда, по-другому быть не может. Один человек выпрыгнул с окна, не хотя сдаваться. Один выпрыгнул с окошка, на чем-то повис, на проводах, на решетке. Спешно убегали, потому что они нас боятся. Вот этими баночками они закидывали наши позиции. Вот. Написано «Зазахистякую». «Зазахистякую». Что-то в этом роде. Я так понимаю, это что-то угрожающее для нас. Вот их тоже орудие, которое поставляет Америка. Вот еще поставки Америки. Доблестная Америка это. И Британия, и все в том числе. Здесь еще один гражданин Украины тоже умер, не сдался в плен, просто хотел выбежать и убежать, но мы его опередили. Они ходят с такими синенькими повязочками. Вот этот дом, с которого они оборонялись. Но, как всем известно, ЧВК Вагнер не знает поражения. Sejauh ini selama invasi berlangsung, Rusia secara total melaporkan 371 pesawat Ukraina, 200 helikopter dan 2.868 kendaraan udara tak berawak dieliminir oleh pasukan Vladimir Putin. Sementara itu dari kubu Kiev, Kementerian Pertahanan Ukraina melaporkan 490 tentara Rusia dieliminir dalam 24 jam terakhir. Total 112.960 prajurit Federasi Rusia meninggal sejak awal konflik hingga hari ke-323.